Дозвольте до слова запросить гостя из Білорусі, кандидата по столу, місіонера Русской Республики и папхи Беларусской Церкви, Петра Япона Андрея Родунова. Да, пожалуйста. Дорогие владельцы, отцы, братья и сестры. В первую очередь хочу поблагодарить за приглашение, за участие в этом мероприятии, потому что это, судя по количеству э, присутствующих э, на этом мероприятии, оно обязательно должно принести плоды, потому что поле, на котором сеются семена, оно очень большое. Вот. О чем пойдет речь в моем э, таком сообщении, докладе, это о разнице между молитвой и заклинанием. Уже сегодня неоднократно об этой теме говорилось, тоже не, не буду повторяться. Для начала скажу, что молитва по учению нашей догматики православной. Это возношение ума и сердца к Богу, как об этом говорит святитель Филарет Дроздов в своем пространном катехизисе. И вот, анализируя молитву, говорят о том, что она имеет таких три компонента. Она бывает трех видов это словословие это покаяние и прошение. вот как правило прошение исполнение какой-то ну, нужды что ли человека, он обращается к Богу и просит получить то что ему вот на сей день необходимо выражая словами молитвы Господней, хлеб наш насущный даже нам днесь». Вот. Все прочее, святится имя, приедет царствие, его пока ну, не волнуют эти вопросы. Вот. И с таким подходом к молитве часто эта молитва превращается в заклинание. Суть заклинания в том, что правильное произношение слов заклинания гарантирует исполнение этого прошения. Вот как яркий пример э, с Буратиной, когда Лиса Алиса и кот Базилио приводят Буратино на поле чудес и говорят, что нужно там, закопать, полить, посыпать солькой, и обязательно сказать крекс-фэкс-фекс, иди спокойно спать, завтра у тебя будет дерево, которое увешено золотыми монетами. Вот это классический пример правильно все сделать. Как часто люди приходят в храм, обращаются к священнику со словами, батюшка, помогите мне все правильно сделать. Вот. И человек спокоен. Он все правильно сделал. У него нет уже никаких, так сказать, долгов перед церковью, нет никаких долгов перед родственниками, которые ждут от него вот этих правильных действий. Вот. Таким образом, молитва превращается в заклинание. Обычно ну, молитвы э, бывают для различных, ну, на различные требования. Да? Вот у нас есть любимая книга священника Требник, вот, которая его, сказать, содержит на приходе. Э, как однажды у нас в семинаре был такой случай, в Минской духовной семинарии э, преподаватель литургики спрашивает о литургии. Берет служебник, а он ему говорит, что ты мне, ты служебник пихаешь, я же им ничего не, не зараблю на приходе. Вот требник ты мне спитай, а я тебе все расскажу. <свят> И там действительно на всякую потребу есть чинопоследование, есть молитвы. Вот. Обычно, конечно, самое любимое чинопоследование это осветить машину, осветить квартиру осветить еще какое-то важное место. Вот. И люди часто именно обращаются для, с просьбой осветить не для того, чтобы получить Божие благословение, вот, а именно, чтобы вот было совершено заклинание. И к священнику относятся как к некоему шаману, который является сотрудником сервиса по выполнению там, житейских проблем по решению. Как уже сегодня говорил, по-моему, отец Максим, да, что thank you for service, спасибо за сервис. А, и да, как в сервис обращаются люди, у нас тоже был такой момент, я плачу деньги, а священник где-то задержался, по-моему, кого-то или исповедовал, соборовал, и вовремя, ну минут 10, он, может, 5 опаздывал на, на какую-то следующую требу, и такая экзальтированная дама возмущенно кричит, а где же поп? Я не поняла. Я заплатила все, а мне, в общем, вовремя не предоставили услугу. А, помимо вот этих всех треб, которые... Нам всем треба. Есть еще ну, такая молитва во время, ну, скажем, весовских страхований. Да? Такой момент есть. Часто люди приходят осветить квартиру именно для того, чтобы избавиться от нечистой силы в квартире. Вот. Как правило, срабатывает знаменитая икона семистрельная, которая обязательно должна быть повешена при входе, потому что там целых семь мечей, вот, и бесы просто боятся вот этих всех мечей. Вот. И нужно, значит, тоже так осветить квартиру. Э -э Против бесов есть у нас, вот, например, Киприан и Устина. Это вообще безотказно работы они победили в свое время бесов, и теперь, как только мы... Есть такая книжица маленькая, уже давно была она, издана «Сокруши сатану». И вот предлагалось каждому желающему взять эту книжицу и вот там прочитать молитву Киприану, священному чему Киприану, и получить, одержать победу над ненавистным врагом рода человеческого. Также предлагают читать молитву Кресту и 90-й псалом, что является просто тоже таким незаменимым средством в борьбе против нечистых духов. Что надо сказать о молитве Кресту, еще такой обращу, обращу ваше внимание на фильмы про вампиров. Вот они с, с детства, так сказать, с юности детей научают э, отношению к кресту, к святой воде, э, к молитвам, как вот к таким действенным средствам. Классический тоже такой пример, значит, э, напали вампиры в каком-то селении, они каждую ночь просыпаются, вылазят из своих гробов, Кусают людей, которые тоже превращаются в вампиров. Эта армия вампиров растет просто неимоверным образом. И где-то в каком-то храме, ну, как правило, католическом, конечно, э, потому что у нас как-то еще вампиров тут не сильно много. Вот там на Западе вампиров просто армии. Вот. В каком-то католическом храме может быть священник, может быть просто какой-то прихожанин этого храма, он знает, где лежит крест, где лежит святая вода, и спрятавшись в храме, хоть и для вампиров храм не помеха, они в храм ломятся, но вот прикладывая крест к этому вампиру, он начинает так гореть, шипеть, кричать, и в итоге просто сгорает, превращается в горстку пепла или еще каким-то образом оказывается побежден. Вот в молитве Кресту, да воскреснет Бог и расточаться в рази его, есть такое, такой момент важный. Тут нужно обратить, что бесы не от, это, не от слов этой молитвы бегут, вот, а от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знамением. То есть любовь к Богу в данном случае является самым важным условием того, что молитва эта будет услышана. И просто так произносить молитву и совершать какие-то манипуляции в воздухе, которые являются ничем иным, как крестным знаменем. Э этим беса не напугаешь. Бес он боится кротос, кроткого и смиренного сердца, который которая побеждает вот эту злобу, вот эту зависть, это все бесовское, которое исполняет нас сегодня, наше общество. И только смирением и кротостью можно победить врага. В 90-м псалме тоже есть такой момент, что, что вот живые в помощи Вышников, в крови Бога Небесного во дворице, обычно все начинают сразу креститься на этот псалом. Потом, ну вот как-то так механизм. У нас уже вошло в сознание нашего общества. Вот, например, читается шестой час, на первые два псалма не крестится народ. А вот уже когда читается 90-й псалом, сразу весь храм сотворяет крестное знамение, потому что это очень сильный псалом, и нужно обязательно перекреститься. Вот. Суть 90-го псалма тоже не в том, что он отгоняет бесов. Вот эти 90-е псаломы, молитва Христу, часто гравируются на ремнях кожаных, на всяких поясочках, издаются целые листы значит, с вот ну, такими плакаты, как своего рода православные постеры антибесовские которые тоже вывешиваются в различных местах скопления не нечисти. Вот. И носятся на теле. Это преподносится как очень действенное средство. Если у вас еще нет этого поясочка, обязательно приобретите. Вот. Так что, <coughs> опять-таки, вот этот 90-й псалом, как и молитва Кресту, они в сознании человека выступают как некое такое средство вот нечисти. То здесь, в этом псалме, нужно именно понимание этого псалма и понимание этой молитвы, что живые в помощи Вышнего этот человек, который всегда надеется на Всевышнего. То есть живущий и каждым часом, каждым мигом он сообразует все свои желания, все свои действия с Господом. И Господь, как результат вот этого его упования, как, говоря, говорит, как о результате его упования, говорит, «Я по намя упова и избавлю ей, покрыю, позна имя мое, воззовет ко мне и услышу, и с ним есть им в скорби, и из мой прославлю, и явлю ему спасение мое». Поскольку человек познал имя Господне, поскольку человек уповал на Бога, вот опять эта любовь на Бог, к Богу, упование на Бога, оно является условием того, что молитва будет услышана. И ни в коем случае не нужно думать, что... Одно там прочтение, и вот мне женщина пришла, как-то спросила, вот сколько раз мне надо да, вот, прочитать, чтобы оно заработало. Потому что как-то вот мне батюшка посоветовал, я вот как-то так вот прочитала, но не сработало. Ну в таких случаях, конечно, очень важна сейчас катехизация, важно... Мы сейчас находимся на таком новом уже этапе. Он, конечно, такой же новый, как и все. Ничто не нового под, под луной. Но мы находимся в таком сейчас состоянии, когда уже нужно переходить от молока на твердую пищу. Вот, и перестать делать первые шаги, а уже начинать надо делать вторые, третьи, четвертые шаги, которые, слава Богу, делаются. Вот, но надо все больше и больше нам этих шагов. Хочется, чтобы появлялись люди, которые способны на это. Вот, дай нам Господь, чтобы Он послал на эту жатву делателей, которые справились бы с этой задачей. Вот. И помогли бы всем нам ее решать на местах. Спасибо, господи.